Вы знаете, я даже не, не поняла, как это произошло. Около девяти бахнуло, подпрыгнули. Ну и, и все. Потом уже перезвонили через полчаса, сказали, что повылетали стекла. И все. И вот в этот момент подорвался. И потом пошло один за одним ну, страшно. Где-то четыре это точно было выстрела. И потом, как кассеты, вот вот бах-бах-бах-бах. Сейчас вот зашиваем окна. Это людям, которые пострадали на этом доме. Стекла все посыпаны, все разбито. Ну надо помочь. Ну, взрывы, да и взрывы. Потом позвонил сын и говорит, что так и так были попадания на химик. Видимо, у тебя будет тоже побито что-то, потому что у соседки разбитый балкон и окно в спальню. Потом выяснила, у меня просто выбитые были все стекла на балконе. Приехала утром и начинаю разбираться с этим всем происшествием. Ужасно, просто ужасно. Вроде как бы и прошел в жизни уже. Я лежала, как-то было неважнецки, сердце болело, давление. И вдруг как шарахнула, я вскочила с дивана, бегом в коридор. Вот. И, а потом такие взрывы ага, громаднейшие, руки-ноги тряслись. Вышла и сидела в тамбуре. Ну, у меня, слава богу, такие маленькие не Раму в спальне перекоробила. Стекла, слава богу, целая. Заделан балкон, вырвала вот эту облицовку. Весь дом утром обхожу, потому что многие люди уехали кто в Киеве, кто в Польше, звонят, пойди, пожалуйста, посмотри, что там. Ну, выгребали прям ящиками. Стекло вокруг дома, особенно со стороны посадки. Вчора приблизно в 21.00 пролунало 5 вибухів, прильоти сталися по околицях міста. Вибуховою хвилею пошкоджено три будинки в мікрорайоні Хімік та дитячий садочок. Балкони, двері, вікна. На щастя, без жертв.